Fräulein Gretchen von Smetherman. Ah, дорогая Fräulein. Садитесь, пожалуйста. О, генерал. Можете идти, Йохенкраут. Ты следите, чтобы нам не мешали. Ясно? Что бы ни случилось, Йохенкраут, нам не мешать. Ясно, господин генерал. Моя дорогая. Если бы вы знали, как я ждал этой минуты. Скоро мы сольемся в экстазе. О, да, это будет очень скоро. Может быть, нам сперва немного поесть? Да, но после этого мы сольемся в экстазе. После ужина сколько вам будет угодно. Прекрасно. Моя прелестная бабочка. Когда я услышал, как вы пели, дорогая, Брунгильду в опере, я почувствовал, что я ваш раб. О, это было так давно. Но у нас было с тех пор так много приятных встреч. О, да, и таких гармоничных. И каждый раз вы были намного лучше, чем в прошлый раз. Почему же мы ждем еще? Выпьем сначала. За самую прелестную баттерфляй нашей оперы. Как бы я хотела, Отто, узнать ваши мысли. Я думаю о грядущей битве. Наверное, с англичанами. Нет. Только с вами, Грет. Разбить бокал шампанского — это к несчастью. Вот как? Почему? Мне еще будет пить мой Отто. Но у меня всегда есть ваша туфелька. О, гадкий мальчик! Вы готовы? Я готова. Тогда начнем? Ну что же. Und meine Liebe bin ich
нормально. Раз, два, три. Что-то першит в горле. Но это ничего. Вы меня извините, я пополощу горло. Да. Я буду петь соло. Вы уже готовы, Отто? Да. Идите, дорогой. Ваша певчая птичка вас ждет. Да, да. У нас еще вся ночь впереди. Разве это не изумительно? Ну, хотите спеть для меня? Да. Да.